Здравствуйте! Всем доброе утро! У нас сегодня вот такое утро. У нас понедельник, 17 апреля. И утро, часов 10. Чуть-чуть 11. На небе облака, а на земле снег. Да мало того, что снег еще и идет. Вот такие сугробы в огороде. Все белым-бело. Немножко было, какие-то проталины стали появляться. Но сейчас все запорошило. И на улице градусов 10 по минусу. Я, конечно же, в валенках, потому что в калошах, наверное. Хотя я вышла так ненадолго. Наверное, в калошах бы замерзла. Вышла птичек покормить. И раз понедельник, я решила показать сугроб. Вот он, сугробик мой любимый, всем известный, замечательный сугроб. Ой, когда же он только растает. Так, теперь пойду с той стороны. И сосуленька, господи, откуда ж ты взялась? Холодно же. Наверное, днем немножко. Вчера немножко, да, подтаивало. А сегодня еще непонятно, что будет. Тут тоже дни идут, сугроб на месте. Как можно? Через 2 недели май, до мая точно не растает. Опять же, какая погода будет. Так что будем ждать тепла. А вот сосулька. Да, сосулька. Это у меня тут с крыши сток. И, наверное, подтаивала и замерзла. Замечательная сосулька. Так, птички мои прилетели. А я вас немного пугаю. Сейчас пару минут, и я уйду. Вот так хрустит снежок. И здесь все в снегу. Вот, наверное, так-то не видно, что снег идет. Но снег идет. Хороший, замечательный апрельский денек. И я сейчас пойду домой, а днем, может быть, прогуляюсь туда немножко до своего сломанного дерева. Хотя не я его сломала. Вот, а я еще в валеночках гуляю. Ой, что поделать. По всей Сибири, наверное, так снег идет. Так, и немножко, наверное, все. Хотела посмотреть на Симошу,
Но она-то лежит на гамачке, но все отсвечивает. Ее не видно. Зашла домой, и вот она моя кошка. Вот рассада. И вот, ух ты, как сладенько спалось, да? Я тебя разбудила своими разговорами. Ну ладно, день большой, еще выспишься. Вот, а там все отсвечивает, вообще ничего не понятно. Стояла, что-то искала и ничего не поняла. Вот, а Симоша сидит. На птичек смотришь, да? Ну вот, а я покормила птичек. Ладно, пойдем дела делать. Попозже включусь. День идет, и снег идет. Прям усилился, хлопьями валит. И вышла я на улицу. В прямом смысле. Вот наша улица. Так, и что? День у нас уже к вечеру. Время 5 часов. Там где-то солнышко. И снег идет целый день. Днем даже нисколько не таяло. Сейчас в районе минус 10. Ну, там градусов 8. Вот такой погожий апрельский денек. Ну, я решила пойти в валенках. И иду, хрущу снежком. И такой весь день. Снег идет, снег шел. Как-то даже и выходить не очень-то хотелось. Но решила, ладно, до своей меточки я дойду. И я потихоньку иду. Любуюсь погодой. Любуюсь природой. И разговаривали сегодня с Ниной. И выяснили, что через неделю родительский день. Ну и как? И как это понимать? Вот такие сугробы. За неделю навряд ли что-то растает. Ну, пойти-то пойдем, только что там не убрано будет. Что убирать, как убирать? Еще в валенках идти придется. Ой, беда. Так, ну и я прохожу мимо красивого домика и присматриваюсь. Скоро уже будет моя меточка. Вот такая у нас погода в Сибири. У людей уже цветы цветут, у кого-то тюльпаны всходят, а у нас еще вон сугробы двухметровые. Но это как, не сугробы, а там, где чистили, нагребли. Ну, а так-то снег подтаивал, конечно. И этот свежий быстренько стает.
Но главное, тепла нам надо. Так. И вот моя меточка. Поломанные, поваленные деревья. Там солнышко. Там еще немножко улицы. В следующий раз дойду до конца улицы. И все, потихоньку пойду домой. Погуляла, прогулялась. И снег, и ветер. И рука замерзла. И я иду. Почти пришла. Да хотела даже просто включить. Тут такой ветер сейчас дул. Думаю, чтобы его слышно было. Прям погода как в феврале. Может, у кого-то и в феврале такой погоды не было. Не бывает. А у нас вот апрель месяц. Такая погодка. Замечательная. Я уже печку растопила. Чайник поставила. Я отлучалась-то всего на 10 минут. Ой. Вот как слышно ветер. Так, ну я сейчас еще тоже приду домой. Ну, к дому подойду. Сниму еще парочку коротких видео. Отправлю на родину. Пусть там посмотрят, какая у нас погода. Я иду, меня сдувает. Одна рука замерзла. Спрятал ее в карманчик. Вторую морожу. Но упорно иду. Ой. Иду, стою, вздыхаю. Да все равно на дороге, наверное, немножко где-то растаяло, где-то разъездили машины. Я иду к валенкам, снег прилипает. Я иду как на каблуках. Поэтому где-то неудобно, где-то пытаюсь соскрябать снег с подошвы, с валенков. Так, и все. Я пришла. Симоша опять на окошке. Пойду попытаюсь еще Симошу снять. Днем не получилось у меня. Все отсвечивало. Ну, посмотрю, может, сейчас получится. Пришла я к окошку. Симоша, ты не вздумай мне в рассаду залезть. Она видит и делает какие-то движения. Так, вот моя рассада. А тут где-то Симоша. А, вот точно видно ошейник-то. Может по-другому встать. Но все равно все отсвечивает. Так, еще раз присмотрюсь. Симоша. Симоша. Она ж не слышит. Но так-то ее видно немножко тоже, когда отсвечивает. То есть очень отсвечивает. Вот мой телефон видно. Вот это я. А там где-то Симоша глазками сверкает. Ладно, Симоша, жди меня, я иду домой. Я пойду домой греться, пить чай. А на этом все. Всем всего доброго.
успехов, удачи, здоровья. Пусть все будет хорошо.